Мы находимся в домашних, так сказать, условиях на кухне. Я не буду называть фамилию, имя, отчество, он не хочет. Но поскольку автор не хочет, останется пусть неизвестным. Так вот, то, что сейчас автор показал мне, я думаю, это произведет переворот в продовольственной нашей программе. Итак, что можно сделать из нашего простого снега? Ну, из снега можно сделать очень много разных полезных вещей. Можно имитировать сладости, можно имитировать мучные изделия, в зависимости от того, где будет взят будет снег и какие ингредиенты будут использованы. Ну, Имитировать или это что, имитация, или это продукт? Ну, мы можем вот на самом простом продукте это испробовать. Вот я создам этот продукт на ваших глазах, да, вы попробуйте и скажете, вот это имитация или настоящий. Хорошо. Надо убедиться, что это снег. Да, ну, как бы, вот, это вот обыкновенный снег. Вот. Так, вот Слышите? хрустит? Вот хрустит, да. Это обыкновенный снег взят с улицы, в районе города, центра города, Так, вот, в районе рынка. так, что делаем Вот, дальше? мы делаем, значит, Вот в эту... шар большой, ну, в зависимости от посуды. Вот у меня посуда только такая, домашняя. Так, Вот, мы создаем два таких больших снежка. так, Вот. Вот. И устанавливаем микроволновую печь. Обыкновенную микроволновую печь. Вот. Ну, мы с вами договорились, что я не буду показывать набор. так, только можно сказать, из скольки чисел состоит закодированный вот этот ваш набор? Ну, Не называя их, сказать, что там сколько, как в спортлото. вот этого продукта 6. Этого 6. Да. Ну, до 24 набор. Хорошо. Вот. Я тогда прикрою, значит, Да. если это возможно, да? Вот. И сколько на секунд самый вот простой продукт? Вот, я поставил 27 секунд. Да. Вопрос такой. Только можно делать на печи Плутон или подходит Нет, любая печь? Нет, любая микроволновая печь, но в зависимости от общей мощности этой печи, потому что они бывают различной мощности, нужны обязательно поправки. Так. Вот. Вот 1 секунда. Так. Все, это режим вот выключения. И все, и достаточно. Вот тут уже есть ноу-хау, я считаю про себя какое количество, вот, и мы отключаем печь. Так. Ну вот про сигнал. Это что? Продукт готов? Ну, продукт уже готов. Сигнал это просто все микроволновые печи дают сигнал, да, можно открывать. Что-то уже вот мы получаем что-то. продукт. Его нельзя сказать, что очень много. Ну, температура, которая здесь обрабатывается, она достаточно высокая и, видимо, А немножко попробовать так. на вкус? Ну, а вы не боитесь? Вот. Ну, я не... Возьмем ложечку сейчас, Так, желательно алюминиевую. так. Вот. Ну, вы не боитесь или мне попробовать? Давайте. Я попробую. Сначала вы, да. Да, мало ли что. Ну вот, я не знаю, продукт так вот вы оцените, нет? Он готов или он еще сырой? Нет, он, ну, для кого готов, для кого сырой. Как вот что напоминает, вот имитация, что напоминает? Сгущенное молоко. Правильно. Вот мы так и назвали, имитация сгущенного молока, в кавычках. Я же не могу сказать, что это сгущенное молоко, это просто не может быть. Это из снега. Вот, из этого снега вот остатки, которые вот были. Вот. Что можно Вылетает снег. еще получить? Ну, это самое простое. Если очень серьезно к этому подходить, то можно получить, добавив некоторые ингредиенты и немного муки, можно создать пирожную массу. То есть хлеб. Можно? Ну, бисквит. Я бы назвал бисквит. Потому что, видите, здесь сладость есть, сладость, присутствие Да, сладости. да. Значит, это уже не просто тесто какое-то получается, там, ну, фактура, а оно уже получается более так бисквитное. То Вы есть оно- запатентовали это? Мы подали заявку. У нас приоритетная заявка подана, а эксперты еще будут делать. Это у нас долго, бюрократия долго будет. Это где-то Кто мешает, вот, чтобы вот это пошло, так сказать, в массовое производство? Ну, видите, это подрывает некоторые концепции развития
значит, снабжение города, республики и в целом федерации, потому что у нас идет все на дорогое продовольствие, а здесь, понимаете, оно совсем дешевое, ну, немножко электроэнергии, немного установок, может быть, промышленных каких-то надо изготовить, вот, освоено на микроволновой технологии. Ну, вот, я думаю, что в целом это через год, через два будет добито, ну, мы добьемся какой-то цели. А это не послужит резкому исчезновению снега на севере? Ну, я думаю, что при вывозке снега вообще у нас проблема существует снега, это вообще буквально стихийные бедствия, особенно на дорогах. Но снег на дорогах это вообще имеет уникальную возможность, потому что при фильтрации снега перед созданием продукта мы еще можем иметь сопутствующие определенные химикаты можно получать, и как ядовитые, также и какие-то полезные. Я думаю, что дорожный снег, он не будет просто вывозиться куда-то, а можно перерабатывать определенный продукт. Вообще какое-то ограничение того, что можно получить из снега, есть? Есть. В районе Эжвы желательно не брать снег. Да? Да, все-таки мы советуем посмотреть «Розу ветров», куда из Эжвы идут ветра, вы знаете, про что я говорю, так что там и достаточно много ингредиентов именно отравляющих. А так южный район, где-то... Вообще это снег только нашей республике способствует? Или это все-таки что? Я не понимаю, вот эта машина делает, или наш снег такой Вы хранит в себе знаете, мы компоненты? хотим вот летом на Полярном Урале, там, где вечные снега, мы хотим провести исследование, вот, и где-то осенью, где-то в сентябре мы можем сделать заключение, как там другой снег. Да. Но это еще раз подтверждает то, что республика очень богата. Очень богата То есть республика. к тем богатствам, К тем нефти, газу, лесу, углю можно добавить еще такой продукт. Почему он раньше не разрабатывался, почему науке было это как-то недоступно? Потому что это специально не финансировалось. вы сами это... А мы нашли источник, вот мы нашли инвесторов. Вот эти инвесторы, они достаточно известные люди в целом, вот, которые просто известны всей республике. Но они посчитали остаться там пока, так сказать, за кадром. Вот. Поэтому мы пока не можем огласить весь список инвесторов. Но их достаточно большой список. Да. Я бы сказал, что это сказка, если бы я сам не попробовал сгущенное молоко. Чистое сгущенное молоко. Я рад, что вам понравилось. Спасибо. Пожалуйста, ешьте на здоровье.